Доброго дня, шановні друзі, доброго дня громадяни України. За наслідками, за підсумками нашої робочої поїздки на Сумщину, хочеться продекламувати декілька очевидних фактів, які ми побачили, з якими зустрічалися, які піднімали перед нами люди. Хлопці, до речі, самі себе представлять. У нас були важливі зустрічі в місті Глухові. І, зокрема, з Мішелем Терещенко, який виступає проти системної, системи банди Деркача на Сумщині, я думаю, що за підтримки громадян зміни, які відбудуться після місцевих виборів, будуть незворотніми. Системи, коли призначається за волі однієї людини, той чи інший чиновник, а на Сумщині це як Вотчина призначаються всі від найменшого керівника департаменту до начальника СБУ. За волею лише однієї людини, то будемо з цим боротися, боротися системно. А підняти на сьогоднішній момент хочеться лише питання щодо дитячої юнацької школи спортивної зборотьби в місті Глухові. Я думаю, що хлопці далі продовжать. Я з вашого дозволу відкланявся і біжу на комітет з питань регламенту. Представляете, Добрый день, Николай Михайлик, спортивный клуб Рин плюс Татами, президент клуба. Значит, у нас проблема какая? Осенью у нас практически отобрали спортивный зал, в котором занималось 150 детей. Наши детки представляли Украину на европейских, мировых и республиканских, на всех международных турнирах. Достижения наших детей не куплены, а заслужены. И самое главное то, что новоиспеченным афганцам, которые образовались в городе Глухо и в которых мы арендовали помещение по какой-то причине нашлась задача выжить нас со спортивного клуба помещения, которое арендуем мы у них. Значит, мы получили спортивный клуб в 2004 году, взяли голый подвал у афганцев, в котором не было даже пола согласно которого есть документы, договор аренды и акт приема передачи. Когда в 2008 году мы сделали из небольшого подвала стандартное помещение, которое соответствует всем стандартам, сертифицировали зал, это зал бокса, зал дзюдо, фитнес-зал, йога и душевые кабины, туалеты. Самый современный зал, который может быть в Сумской области. Мы есть в интернете, мы есть на сайте. Достижения наших ребят э, высокие. И э, очень жаль, что 150 детей э, были выброшены на улицу э, по той простой причине, что э, местная власть э, во главе с мэром города Бурлакой и э, другими людьми, представителем афганцев Евгением Бубновым, э, за, просто отключили нам свет. На данный момент 150 детей ничем не заняты, уже полгода идет борьба, куда мы только не обращались, в генеральную прокуратуру, в областную прокуратуру, мэру города писали заявление, но результат и ныне там. То есть не находя понимания в решении этой задачи, мы обратились к депутату за помощью и сейчас пытаемся решить этот вопрос. Значит, у нас подавалась заявка в 2011 году на расширение спортклуба еще на 150 человек. У нас дети занимаются от 5 лет и выше. Все категории населения, которые представлены в городе, у нас очень хотят заниматься. Есть поддержка большая и в интернете, и в соцсетях, и в газетах, и в прессе, но ВОЗ и не там. То есть с учетом того, что как бы лоббирование мэра... Неоднократное обращение к мэру и лоббирование его поддержки незаконно избранных афганцев является то, что нам, кроме того, что обещанный зал не предоставил мэр, который он клялся и обещал, чтобы расширить тренировочный процесс до 300 человек. Так он еще способ, способствовал забранию, отключению и того зала, который мы сделали своими руками. На строительство зала было вложено порядка 300 тысяч гривен. И этот зал строили как тренерский коллектив, так родительские родители и также спортсмены. На данный момент наши дети как бы стоят в ожидании чуда, которое может состояться, и сейчас есть только одна надежда, чтобы поднять этот вопрос на высокий уровень для решения этой задачи. Все, большое спасибо. Да, я хочу добавить, тренер спортивного клуба «Ринг плюс Татами», я хочу добавить только одно. Дети наши ни при чем. Дети должны заниматься, а вот эта проблема, это проблема взрослых. Спасибо. Да, я с вашего дозвола завершу, все сказанное и документы будут сегодня же переданы. До відповідних чиновників і до міністерств маємо надію, що мер в тому числі прийме на себе відповідальність, розірве, наприклад, старий договір і укладе з ринку Татамі. Новий це було б дієво. Це було б доказувало, що владі на місцях не байдуже доля дітей, не байдуже доля розвитку спорту, зокрема на Сумщині. Будемо дякувати вам.